Доброе утро или доброй ночи, зрители канала Рыболовные сети и рыболовные мережи. Сегодня мы с вами разберем урок, как делается сетевое полотно, как вручную его провязать. Чтобы изготовить в домашних условиях, связать сетеполотно каких-то размеров или сеть, вам необходимо понадобится плиточка, сделанная, скажем, ее можно сделать из дерева, из какого-то пластика, какой-то размерности. Размерность ее там составляет, что вы планируете связать, в миллиметрах, какое-то расстояние в миллиметрах, необходимое для вас. Игличка набранная, челнок. Что мы делаем? Начинаем вязать сеть. То есть здесь непосредственно узелочек. Делаем на конце нитки узел, петельку. Делаем петельку. Просто я делаю, как правило, 2 петли произвольных. Произвольных 2 петли. Одна петелька маленькая, вторая чуть-чуть побольше, чтобы проходила игличка. Маленькую петельку мы крепим на крючок, закрепили. Вторая петелька висит у нас, болтается. Значит, подводим мы плиточку, делаем вот такие движения. Набираем нитку вокруг пальцев под палец, цепляем одним пальцем, скажем, такую виртуальную ячею, потом вокруг всей руки нитку, вокруг всей руки проводим нить, игличку и вставляем вот сюда, под низ этой веревочки и в эту петлю. Делаем это раз. Чтобы узел был более крепкий, еще второй раз сюда вставляем, делаем 2. Подводим это все на плиточку. Узел к плите, плиточку. И потом уже в последний момент сбрасываем петлю с пальца, мизинца. Сбросили, затянули узел. Делаем с вами набор сети полотна по длине. Движение. Вокруг пальцев цепляем петлю, вокруг кисти челнок, под нитку, в ячею и еще раз в ячею. Подводим плиточку, узелок сюда, держим пальцами, сбрасываем петлю, затягиваем, затянули. Опять плиточку вокруг пальцев, одеваем ячею, вокруг всей кисти, ложим на ладошку, под нитку, в ячею. И еще раз. Все сбрасываем, подводим узел плиточки и затягиваем. Можем переместить, скажем, далеко не ходить по комнате или сидеть на одном месте, можем просто взять ячею, и накинуть, просто передвинуть ее на крючке. Подвинули. Продолжаем. Это идет набор непосредственно вязание сетеполотна по длине. Какое необходимо вам сетеполотно? Надо, как мы с вами рассказывали, сколько ячей. Допустим, ячея, если составляет, к примеру, 5 сантиметров один ряд, то когда вы наберете, одна ячея будет составлять в жгуте 2 ряда 10 сантиметров. То есть, смотря какое необходимо вам полотно по длине. Если вам, к примеру, необходимо полотно, чтобы оно было, скажем, метровое, метр в длину, вам необходимо набрать количество ячей, чтобы получить метр.
одна ячея 10 сантиметров. Одна ячея 10 сантиметров. 10 ячей будет метр. Но это в жгуте. В жгуте, вот собранном в таком состоянии, в жгуте. То, чтобы, грубо говоря, когда вы разберете полотно, когда оно разберется, и чтобы было уже непосредственно метр, то необходимо, чтобы получить метровый кусочек, необходимо 20 ячей. То есть надо провязать 20 ячей, чтобы получить метр. То есть сейчас у нас, если там то, что начальное виртуальное мы обрежем с вами, у нас раз ячея получается, раз ячея, 2 ячея мы тут провязали, да, 3, 4, порядка 5, да. Ну, сейчас мы как бы покажу я вам на этом примере, можем меньше сделать. Главное, чтобы пример вам показать. То есть в одном месте мы далеко не ходим, что много места не надо. Берем, опять переставляем, вешаем на крючочек, да, и также продолжаем провязывать сетеполотно. Я просто на примере вам покажу несколько ячеек, чтобы больше как бы нет необходимости. Главное понять смысл, как это делается. Ну еще раз для вашего закрепления подносим плиточку вокруг пальцев, да, одеваем ячею вокруг всей кисти, продеваем раз, продеваем два, затягиваем узел. Вот мы как бы набрали с вами непосредственно в длину. Теперь, что бы нам необходимо, нитка должна отсюда с ячеи, их собрать надо просто вот как я делал на крючок. 2 ячеи, 3 ячеи, 4 ячеи, 5 ячей, 6 ячей. То есть у нас получилось 6 ячей, 6 ячей мы набрали. Ну даже пускай 5 ячей. 5 ячей. 5 ячей мы с вами набрали. Теперь, когда мы набрали 5 ячей, вот это все собрали сюда на крючок, начинаем уже дальше. Сетеполотно провязывается уже по высоте. Набор ячей идет вниз, и уже будет высота полотна. Да, то же самое. Вокруг пальцев одеваем одну ячею. Раз, два. Делаем узел. Опять продеваем. Раз. Продеваем. Когда вы набираете по длине петли, то получается сразу, когда вы одели на крючок, получается 3 ряда. Сейчас мы уже провязываем с вами 4-й ряд. Это лишнее, то, что осталось, обрезать просто ножницами. Провязали 4-й ряд. Вот дошли до завершения. Получилось 1, 2, 3, 4-й ряд на плиточке. Все это сняли. И в обратную сторону. Сеть вяжется рядами в одну сторону. Возвращается во вторую. Опять в другую. Идет провяз сети полотна. Ну вот 5-й ряд. Делается 5-й ряд. И до того провязывается сетеполотно, какая высота вам на сети полотна уже необходима. 5-й ряд.